я поняла одну вещь, что мое появление во всяких интересных кабинетах у начальников играет немаловажную роль. Да, это, конечно, очень обидно, что приходится уезжать, все бросать, детьми не заниматься. Но видите, как получается, что они меня просто вынуждают уже ходить и везде писать, и все везде жаловаться. Жара ужасная. Так, ну, чтобы вас в какой-то мере успокоить, поддержать, кому из нас нужна больше поддержка, да? Ой, прошу прощения. Ой, кошмар какой-то. Да что ж такое-то прям специально. Так, я надеюсь, сейчас это першение ужасное пройдет. Не могу так больше. Вероника, прости. Ой, как самочувствие. Жива. Одно слово. Жива. Ща. Отойду. Я просто сегодня что только не было. И кровь из носа, и высокое давление, для меня высокое, так-то оно в пределах нормы. И кружилась голова, и целый день за рулем. Да я не болею, это не кашель больного человека. В общем, меня тошнит больше, чем кашлять хочется. В зависимости, как смогу собрать донаты на сено. Если есть желающие помогать дальше на сено моим коровкам, карта Сбербанка у вас в чате. Мое финансовое положение, скажем так, в этом месяце более плачевное, чем в прошлом. Зарплата с Ютуба упала еще в 1,5 раза. Она и так была достаточно маленькой, но стала еще меньше в 1,5 раза. Заработок будет хорошим, и все сделаем. И кухню поставим, и дом утеплим, и, не знаю, комнаты отделаем, и кредит заплачу, и на море съезжу. Вот. Мысли материальные. Так что и все будет в моей жизни. Слушайте, ну 3000 человек смотрит. Просто вот хочется сказать, мои дорогие, по рублю, не надо много. Давайте закроем остаток по сену и будем собирать на автокредит, потому что для меня это очень важно, выплатить этот кредит по машине. Я не могу этого себе сейчас позволить, пока не расплачусь с сеном. Или как-то я не могу напиться витаминов. Был период, я пробовала пить энергетики, и это вообще нифига не помогает. Тебя потом так размажет, у тебя такой будет этот эффект отката. Давайте по 200 рублей скинемся и закроем уже это сено. Наталья такая, давайте закроем это уже сено. Слушайте, по 200, да? Ну, по 200 многим это много. Ну, то есть для многих людей это реально большие деньги. Поэтому, ради бога, не присылайте последние. Вы знаете, скажем так, я не могу договориться со своей совестью. Ну, не могу. Я не могу ее усыпить, я не могу ей объяснить, я не могу заглушить зов своей совести. Потому что я не могу сказать, что я очень совестливый человек, но я себя считала всегда такой, что я живу по совести, я же не обманываю, живу честно, открыто, максимально, да, в общем, все на максималках. То есть говорить всегда правду, только правду, это мой кредо жизненное, да, даже когда я ошибаюсь или там накосячу, ну да, тяжко признаться, но приходится поступать так, как я уже, ну, скажем так, решила для себя.
Ну, да, меня же часто, так сказать, тоже вот этой темой пытаются доковырять, что типа, мол, вот, мужчина есть, пускай он обеспечивает, вот, теперь у тебя есть мужчина, пускай он за все и платит. Ну, а что? Сейчас июль, в июле расплатимся за сено, в августе за автокредит, а в сентябре поеду на море. Покушали, да? Белиссимо. Вы не представляете, какая я голодная. Когда тошнота проходит, мне дико хочется съесть. У меня такое иногда ощущение, что я голову могу кому-нибудь откусить. Короеды пришли. Можно массаж? Прям. Так зачесала так хорошо. Ой, вы бы знали, как Саша мне делает массаж ног? Классно. Все Саши делают хорошо массаж ног, но Саша – это Саша. Ой, как приятно. Сашуля, привет. Ой, да, вот так вот продолжай. Ой, продолжай. Ну все, это просто какой-то... Ой, кайф какой.